Бывают моменты, когда фоновый шум нам мешает, если прислушаться, то можно услышать звуки улиц в этой сцене. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинет с такой силой. Поэтому мы переходим в графу «Звук» и нажимаем «Уменьшить шум». И CapCut справляется с этим хорошо. Ну и еще бывают моменты, когда вы, к примеру, выбрали фрагмент из фильма и музыка вам мешает, например, как здесь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар. Как двигаешься вперед. Бывают такие моменты, когда в самом фильме играет какая-то музыка. И CapCut тоже с этим справляется. Вы можете выбрать функцию «Отделить голос», выбрать вокал и голос отделиться от музыки. После просто занижаем звук на аудиодорожке, где осталась только музыка, а вокал оставляем.